может не, не, настолько зрелищная, но присутствовала мужская борьба со своей интригой. Ну, после массивых пенальти больше повезло Днепру. Запытания будут? Ну, относительно стартового состава, кажется, что понятно, а, вышли на замену хотели оживить лучше не так, как бы у Чепурненко была микротравма, поэтому он не всегда был не совсем был здоров, а Картушов должен был усилить линию атаки. Как вы определили пенальтистов? Еще до матча. Они, репетировали? Ну конечно, репетировали. запитание но ну, учитывая то что максименко вышел на замену в принципе вынужден вроде как пошел на замену то есть он тоже был серьезным артематистом вы знаете определился круг круг э, ребят которые и сегодня именно сегодня в, после игры выразили свою уверенность и макс был одним из тех кто действительно хотел пробивать пенальти Это как ситуация Браткова. Серьезная травма. Перелома нету, выех. Сделали, да, сделали снимок. вывих для часового сустава. Ну, игра была тяжелая, настоящая кубковая. Соперник, я думаю, имел одинаковые шансы на успех, на проход дальше. Наверное, по ходу игры более стопроцентные шансы были у игроков черниговской команды. Вот, но где-то удачно сыграли наши защитники, где-то вратарь. Вот для нас это, для нашей команды, это был отличный экзамен, посмотреть себя э, действительно в кубковой баталии, где одна команда проходит дальше. Я очень рад, что э, игроки ну, полностью отдали себя, никто не жалел себя на поле. Вот и была действительно такая кубковая игра с большим количеством единоборств в неприятную походу. Ну а 11-метровый удар – это элемент удачи, фортуна улыбнулась нам, поэтому мы очень, очень довольны. И для нас эта победа прежде всего важна в психологическом плане после такой инерции неудач какой-то, которая длится в чемпионате. Поэтому я надеюсь, эта игра придаст нам прежде всего уверенность игрокам, которую они потеряли. Запитание. Ласка. А, Владимир, а в то же время присутствие Лапаренко и Лунева, да, если не ошибаюсь, они сегодняшние а стоит ли это толковать так, что куковая матч для вас была настолько важен, чем чемпионата, а Вообще все, все изменения, которые были внесены. И продолжение этой темы, когда вы узнали о том, что с Днепра все-таки смахнули 6 очков. Ну, по поводу первого вопроса, дебютантом можно назвать только одного из них, Лапыренко. У него уже имел опыт игры премьер-лиги, пускай славочки вот э, вторая часть вопроса ну, с, с, неправильно вы толкуете э, задача у нас была пройти в кубке ну наша внутренняя задача и, и мы действительно нацеливали игроков на то что э, соперник нам по зубам может быть он более мастеровитий как бы сейчас это не звучало чем наша команда сегодня Я считаю, только два игрока у нас выше мастерством. это тот же Кравченко и Ротань в центре поля, которые выше игроков Десны, мастерство выше игроков Десны. У остальных же я думаю мастерство хозяев выше. пускай не намного, но выше все-таки у них более есть опыт богатый игр со взрослыми командами. И это просто элемент ротации. Нас не устраивает игра в атаке нашей команды. Там небольшое количество мячей, которые мы забиваем в чемпионате. Это и есть следствие того, что мы сегодня увидели того же, Лапы, того же Лунева, того же Кочергина в составе. И ну, мы видим тоже, проблемы остаются у нас в атаке. А э, что касается ну, Лопаренок, то Женя Чеберяч, э, Ч, Женя Чебирячка, э, Я думаю, ему тяжело уже играть среда, суббота, среда, воскресенье, через три дня на четвертый. Э, поэтому мы решили попробовать Максима, полностью довольны его игрой. Ну и другой момент, это... Что касается шести оч очков, которые сняли, я узнал это на той неделе в конце. Вот сейчас вот от вас услышал, потому что в прессе еще не читал. И на ну, другой момент мы будем рассматривать тоже ну, этот сезон, если с нас действительно там сняли очки, как какой-то формирующий этап для команды на будущем. Мы должны четко понимать, с какими футболистами Днепр будет дальше в длительной перспективе сотрудничать. Нам нужны прежде всего футболисты, обладающие характером, обладающие хорошими морально-волевыми качествами. Это футболисты всегда, которые славились в Днепре именно этими характеристиками. Поэтому мы сейчас будем проводить ротацию, будем пробовать молодых. Нам нужно четко понимать, с кем нам по пути, а кто пойдет своей дорогой. Бласк Ну все ж, кажется, вийшли з кризи, але шість очок теж напевно удар. Команда заробляєчка і їх в них забирає. Зараз 12 позиція, що минус шість. Словосочетання вийшли з кризи від мене не звучало сьогодні. І е, я сказав, що победа важна для нас прежде всего в психологіческому плані, тому що ми е, ну, хоча б победили. Выход из э, кризиса такого не звучало, не надо мне приписывать это. И э, я говорю, этот этап, который нам предстоит провести до Нового года, мы будем рассматривать как формирующий, как, э, как этап, в котором мы будем э, смотреть футболистов в тяжелой ситуации игровой, потому что у нас не будет легких игр, не будет легких побед. Мы должны цепляться за каждое очко, кусаться за каждый метр поля, за каждое единоборство. Таким образом, футболисты будут расти. Таким образом, футболисты будут проверять себя в экстремальных ситуациях, и мы будем понимать, кто из них в состоянии приносить пользу Днепру в ближайшем будущем. Это будет через год, через два, через три. Что касается там, снимут очков, понижения в классе. Если такое произойдет, мы будем начинать оттуда. Сейчас я говорю о играх, о тренировочном процессе, о том, на что я могу повлиять. Я не могу повлиять на... Зняття очков на зняті э, санкцій, поэтому я говорю тільки за свою роботу. Зрозуміло, що ми всі матчі ви задоволені, а чи задоволені ви якістю своїх подопічних, адже це вирішилося в лотереї все і пенальті не остановило додаткового часу, як вам було зумірати зіснувати, як ви прокоментуєте це. Мы удовлетворены ну, только проходом. Счет ничейный. Да, в лотерею мы выиграли. Она была, она была, в принципе, я думаю, приблизительно оптимальной на сегодняшний день. Мы были довольно надежны в обороне. Мне особо много позволили команде противника. И мы были Плюс-минус, так как мы можем сыграть в атаке, на сегодняшний день мы не сыграем сильнее. Это наш максимум. Мы это уже поняли по прошествии довольно большого количества игр. Мы в среднем наносим там, два удара в створ за 90 минут. Команда Десна уровнем, я думаю, такого же уровня, как команды с нижней, с нижней части турнирной таблицы. Команда очень хорошего уровня. Поэтому, если мы сегодня наносили 2-3 удара в створ, мы в принципе сыграли на своем уровне. Сейчас, на этой стадии развития футболистов, мы не можем наносить больше ударов, мы не можем переигрывать в мощи, мы не можем переигрывать за счет мышления, за счет понимания футбола. И черпать те же резервы мы можем только изнутри нашего коллектива, только путем приобретения опыта, путем того, что мы будем прибавлять. Вот почему я говорю, что этот этап, он будет просто формирующим. Мы будем смотреть, насколько футболисты быстро прогрессируют, насколько они быстро впитывают наши идеи, требования премьер-лиги, темп премьер-лиги, насколько они быстро будут адаптироваться к современным, ну, к современным реалиям премьер-лиги. И вот дальше, так, к тому же, там, ноябрю-декабрю мы будем уже понимать, кто и как стремительно прогрессирует. Еще одна маленькая вопрос. Два года тому, когда Днепр играл в Чернигове, тоже был такой поединок, тогда на конференции Ворон Богданович значил, что Чернигов и моя представительная команда Лиги Премьер Лиги воздействуют сейчас на третьем месте. На вашу думку, а через какой раз воздействуют в нынешней Премьер Лиге, на вашу думку? Я об этом сказал выше. Команда уровня нижней части таблицы. Команда очень хорошего уровня, очень организованная. Я посмотрел, мы тоже готовились к этой игре, я видел их игры. Хорошие футболисты. И вы же, наверное, присутствовали, я сказал, что уровни мастерства футболисты выше, чем футболисты нашей команды. Это, я сказал, на сегодняшней установке, это там, не обидные вещи для нашей команды, это просто объективность.